Стиральная машина Зануси. Смарт 5 килограмм. Лоток. Предварительная основная стирка для кондиционера. Не обращайте внимания, что грязный лоток. Далее. Управление какое? Это предварительная стирка, быстрая стирка двумя кнопками. Вот этой вот кнопкой управляется. Тыкаем один раз, как бы загорается предварительная стирка. Если второй раз, то быстрая. Дальше есть легкая глажка, ночной цикл, дополнительное полоскание. Кнопка старт, пауза. Какие это процессы, какие у нее идут? Предварительная стирка или стирка. Потом полоскание, отжим, слив, конец. Дальше отжим у нее от нуля. Ну вот, это типа не сливать воду, это не отжимать. Это 500, 600, 700, 800 максимум. Дальше программы какие. Тут программы вот так вот обозначены температурным режимом. Это off, выключено. Поворачиваем 95 градусов. Это хлопок. Что у хлопка есть? Какая температура? Максимум у нее 95, 60 Е. Ну, это типа предварительная. Просто 60, 40, 30. Это типа раздел был хлопка. Теперь дальше идет раздел следующий, синтетика. У синтетики есть максимум 60 градусов, 40 и 30. Все. Это максимум. Дальше следующий раздел у нас идет, это тонкие ткани. Тут максимум 40 и ручная стирка. Дальше следующий раздел идет, это шерсть. 40 градусов и вообще в холодной можно колбасить. Дальше следующий раздел спец, называется специальные программы. Это как полоскание дополнительное, слив и отжим дополнительный. Off, выключено. Все. Барабан, вот такой люк у нее. Барабан вот такой обычный, крутящийся. Машинка уже ломалась, ее ремонтировали. Да, не обращай внимания, что опять резина грязная, ее просто надо чистить, эту машину. Вот такая резиночка, чик. И тут чик. Вот такая машинка. У нее есть ручка. Вот так закрывается, а так вот открывается. Дальше. Тут насос находится. Насос открывается. Ой, сейчас, секунду. Вот как-то вот так вот давим и открывается. Тут есть аварийный шланг и типа такая там пипка, где там всякая фигню можно туда достать. Вот, всякую каку. Все, дальше. Машинка подключается через удлинитель временно, но потом будет розетка. Это машинка моей бабушки, и она стоит в коридоре. Да, потому что так сложилось. Она на 5 килограмм. Вот. Шланги подключаются все там в туалете. Вот такая вот машинка. Давайте еще вам покажу, ладно, какие программы. Вот, хлопок. 95 градусов. Что у нее доступно? У нее доступно, по-моему, 800 максимум оборотов. Ну и все функции на хлопке доступны, вот эти вот все. Тут у нее идет стирка, ну, предварительная стирка или стирка, потом полоскание, отжим. Все, потом конец. Так, кнопка старт, пауза. Дальше какие функции? Дополнительное полоскание доступно, ночной цикл доступен, легкая глазка доступна, предварительная доступна, быстрая доступна. Да, они вместе не включаются, к сожалению, только что-то из одного варианта можно выбрать. Например, вот быструю стирку. Или... Да, быстро можно. Вот, дальше. Хлопок 60 Е. Все так же, как статус. Дальше кнопка старт, пауза. Дополнительная, ночной цикл, легкая глажка. И только предварительная работает, потому что это 60 Е, это типа предварительное начало. Так что тут только предварительная работает. Дальше 60 градусов. Вот такой статус. Кнопка старт, пауза, дополнительное полоскание работает, ночной цикл работает, легкая глажка работает, предварительная стирка работает, быстрая стирка работает. Дальше хлопок 40, да.
Вот такой статус. Кнопка старт, пауза работает. Дополнительное полоскание работает, ночной цикл работает, легкая глажка работает, предварительная быстрая работает. Хлопок 30 градусов. Кстати, отжим такой же 800. Вот, дальше. Вот такой статус. Старт, пауза работает, дополнительное полоскание работает, ночной цикл работает, легкая глазка работает, предварительная быстрая работает. Ну, на хлопке всегда все дополнительные функции, они работают. Ой. Дальше. Следующий раздел синтетика. 60 градусов. 800 оборотов максимум. Статус вот такой. Кнопка старт, пауза работает. Дополнительное полоскание работает. Ночной цикл работает. Легкая глазка работает. Предварительно работает. Быстро работает. Дальше. Синтетика 40. 800 также. Статус вот такой. Кнопка старт, пауза работает. Дополнительная работает. Ночной цикл работает. Легкая глажка работает. Предварительная быстрая работает. Синтетика 30. Все так же. Тут тоже так же. Кнопка старт также. Дополнительная работает. Ночной работает. Легкая глажка работает. Предварительная стирка работает. Быстрая работает. Следующий раздел тонкие ткани 40 градусов. Тонкие ткани, по-моему, отжимаются при... 800 точно не отжимаются. Где-то 700, может, или 600, или 500. Или вообще без отжима, или в воде плавают. Пускай будут. Дальше. Статус такой. Старт, пауза работает. Дополнительная полоска работает. Ночной цикл работает. Легкая глажка не работает, к сожалению. Предварительно работает, быстро работает. Вот такие функции. Дальше. Тонкие ткани. Тонкие ткани, ручная типа стирка, короче. Вот. Дальше. Ручная стирка, по-моему, при 600 отжимается оборотов. Вот. Дальше. Вот такой статус. Так. Дополнительное полоскание не работает. Ночной цикл работает. Легкая глажка не работает. Предварительно и быстро не работают, к сожалению. Дальше. Следующий раздел. Шерсть 40 градусов. Шерсть отжимается, по-моему, при 800 оборотов в этой машинке. Вот такой статус. Старт, пауза работает. Дополнительная полоска не работает. Ночной цикл работает. Легкая глажка не работает. Предварительная и быстрая не работают. Шерсть, холодная вода. Также. Тут все так же. Так. Не работает. Работает. Не работает. Не работают. Дальше. Следующий раздел. Специальные программы. Это дополнительное полоскание при 800 оборотов при максимум. Какие доступны только полоскание и отжим. Все. Ну, конец. Дальше. Кнопка старт, пауза работает. Самое главное, мне нравится в этой машинке, что можно дополнительное полоскание включить. И плюс еще включить дополнительное полоскание. Это вообще зашибенно. Можно даже ночной цикл, кстати, включить. Легкую глажку, прикиньте, даже можно включить. Но предварительно и быстро не работают на этих программах. Спец слив. Слив просто, короче. Тут, по-моему, без отжима идет. Вот, просто без отжима или в воде. Нет, по-моему, только без отжима. Только вот слив статус работает, только слив. Дальше кнопка старт, пауза. Тут дополнительная полоска не работает. Ночной цикл не работает. Легкая глажка не работает. Предварительно и быстро не работают. Дальше следующая программа. Просто отжим. Отжим при 800 оборотов максимум. И просто отжим. Кнопка старт, пауза работает. Дополнительная полоска не работает. Ночной цикл не работает. Легкая глажка не работает. Предварительно и быстро не работает. Все. Офф. Выключена машинка. Все, вот такой был небольшой, коротенький, в принципе, обзорчик про стиральную машинку, которая находится у моей бабушки дома. Все, ребята, кому этот ролик был понравлен, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь обязательно на мой канал. Все. Всем пока-пока.